Всем привет, друзья! Меня зовут Петр, и я представляю компанию Добрый Огонь. И сегодня у нас на обзоре печь-камин Селигер компании Metabel. Сразу скажем, что печь-камин Селигер, как и ряд других моделей этого производителя, как, например, Свитязь, они изготавливались и были направлены преимущественно для европейского рынка и, следовательно, делались таким образом, чтобы соответствовать европейским стандартам качества и экологичности. Поэтому устройство этих печей отличается некоторой, скажем так, хитростью и имеет под собой некоторые особенности, которые мы здесь и рассмотрим. При этом также будет важно отметить, что одним из главных преимуществ подобных моделей это то, что несмотря, что вот это печи европейского образца, они соответствуют, как и визуально мы видим, по дизайну, так и далее мы покажем по внутреннему наполнению, соответствуют всем качествам европейских стандартов, они имеют цену ниже, чем какие-то европейские аналоги. То есть, если аналогичные печи-камины, например, Андора стоит 200, Аутмар стоит 1500 примерно долларов, то на их фоне Селигер стоит 1200 долларов. По крайней мере, на момент вот съемки данного видео. И сейчас наша задача, собственно, рассмотреть, что мы за эту стоимость получаем. Ну и поскольку за дизайн, собственно, мы уже чуть-чуть сказали, да вы и сами видите, продолжим по некоторым техническим моментам. Диаметр дымохода здесь составляет 150 мм, то есть один из самых ходовых диаметров на рынке, и подобрать сюда дымоотводящую трубу можно без каких-либо проблем. Кроме того, расположение дымохода можно сделать как верхним, так и задним. То есть можно заглушить, вот сейчас здесь сверху стоит патрубок, можно его заглушить, вывести сзади и сделать заднее подключение без проблем. Также здесь имеется подвод воздуха извне, то есть полностью кислород для горения эта печь может потреблять с улицы. Это предусмотрено, для этого у нас снизу располагается отверстие для подключения воздуха диаметром 100 мм. Также затронем практичные моменты, в качестве них у нас вот снизу, также чтобы не было просто пространства, ничем не задействованное, расположена ниша, в которой мы можем хранить какие-либо аксессуары для печи камина. И раз уж мы уже начали отсюда, то чуть выше вы видите регулировку. Она здесь одна. То есть, как и у большинства каминов европейских премиального уровня, все сводится к одной универсальной регулировке. С помощью нее вы и регулируете и приток воздуха под колосник, и на стекло, и на дождик дымовых газов. То есть все это регулируется здесь. Это очень удобно, когда у вас вместо 2-3 механизмов управления все сводится к одному. И здесь мы уже по отметкам видим, что максимально влево это полное закрытие притока воздуха, максимально вправо полное открытие. И уже между вот этими тремя позициями мы регулируем, добиваясь того режима горения, и той, скажем так, картинки горения, которую мы хотим с вами получить. Вот. Теперь перейдем к камере сгорания. Ну и перед тем, как мы заглянем сейчас в камеру сгорания, еще хочу обратить ваше внимание на то, что стекло здесь не прямое, оно выгнутое. То есть это своеобразная особенность, которая сразу поднимает печь-камин в цене, потому что у многих моделей бюджетных, даже если они идут цилиндрической формы, как здесь, стекло стараются делать многие производители плоским, это намного дешевле. Здесь оно выгнутое, и смотрится это, конечно, дорого, выигрышно, красиво. Так, открываем камеру сгорания. Что мы здесь с вами видим? Ну, первое, что можно сказать, что по контуру всей двери у нас проложен керамический шнур, также он у нас проложен под стеклом, что исключает у нас неконтролируемый приток воздуха в камеру сгорания и делает закрывание плотным. Насколько плотно закрывается дверь благодаря вот этому шнуру и не дает проходить воздуху, здесь можно убедиться с помощью листка бумаги. Если мы его прилаживаем, закрываем дверь и пытаемся протянуть, мы видим, что он не тянется. Вот так, наверное, будет даже удобнее. Лист протянуть можно, если уже с силой рвануть. Но в целом нужно приложить к этому достаточно большие усилия. Тут также стоит сказать, что в конечном счете во всех каминах он, как правило, если там стоит керамический шнур и стоит хорошо, то есть он выпирает, он протянется, потому что именно шнур за счет своей мягкой текстуры он будет
создавать такую поверхность, которая будет плотно прилегать, но при этом не рвать бумагу. Вот. Поэтому дверь закрывается очень и очень плотно. Теперь пойдем дальше. Значит, в камере сгорания. Давайте начнем снизу. Снизу у нас есть ниша под зольный ящик и сам зольный ящик. По размерам он компактный, но при этом глубокий. Сразу это плюс в сторону обслуживания, то есть намного проще убирать это все, когда у нас есть зольный ящик. Также сейчас здесь он не стоит, но вот здесь у нас имеется два крепления для установки доводчика, то есть дверь будет сама закрываться. Вот. Сейчас здесь, грубо говоря, должна стоять пружина, ее нету. И чтобы в момент обслуживания исключить работу доводчика, ставится вот такой вот стопор, и дверь уже не закрывается. Грубо говоря, сейчас эта система здесь отсутствует, так как мы находимся на заводе, мы только что вот его, этот камин принесли с покрасочного цеха, его вот только что закончили, поэтому еще доводчик не стоит. Далее, что касается системы открывания двери, здесь мы видим, что ручка у нас одна для открывания, но механизма, которые фиксируют дверь и прижимают к корпусу, их два. Он располагается сверху и снизу. Это сделано для того, чтобы у нас шнур, как мы уже проверили, плотно и герметично прижимался хорошо к корпусу. Подходя к камере сгорания, мы видим, что основание у нее полностью круглое, благодаря вот такой вот ограждающей планке, которая, с одной стороны, ее система увеличивает саму площадь дна, что позволяет использовать дрова до 45 сантиметров в длину. Если вы когда-то уже или присматривали себе подобного устройства печь-камин, я думаю, вы понимаете, что 45 сантиметров это много для печей такого устройства. Чтобы наглядно мы с вами смогли посмотреть, вот эта длина. Каким образом здесь закладывается 45 сантиметров, сразу, чтобы не было недопониманий. Это вот так вот под углом, можно до 45 сантиметров, чтобы нам не мешал при этом пламяотсекатель, верхушка топки. Если мы берем просто ровно, допустим, колодцем мы выкладываем дрова, там плюс-минус, то у нас дрова идут до 33 сантиметров, можно уложить, если мы хотим полностью ровно. Что тоже относительно подобного устройства печей-каминов немало. Значит, в основании у нас лежит традиционно чугунный колосник, вот, и шамот уложен в основании толщиной 30 мм. То есть основание у нас более чем защищено от избыточных температур. По стенкам топки у нас в качестве футировки использован вермикулит, причем не просто пластины, а вот с такой текстурой полосок. Почему это замечательно? Не про полоски, а именно про вермикулит. За счет использования вермикулита у нас больше создается температура внутри камеры сгорания, что и плодотворно влияет на более эффективное выгорание сажи, копоти. И также это увеличивает коэффициент полезного действия печи камина. Что касается дожига дымовых газов. Как вы можете видеть, по стенкам здесь нет никаких отверстий, никаких устройств, которые, казалось бы, за это отвечают, но он здесь есть. И устроен и организован здесь он очень-очень интересно и грамотно. Мало где можно найти такое устройство. Он здесь совмещен с пламяотсекателем. Это очень интересное решение. Сделано это все из нержавеющей стали толщиной 2 мм. И как это работает? Сразу скажу, что подобное решение, оно эффективно и хорошо себя показывает. Почему? Само по себе использование нержавеющей стали, как и стали в принципе, ведет к тому, что сам дожиг дымовых газов запускается быстро. Почему? Потому что сталь быстрее набирает нужные температуры и концентрирует их во второй камере сгорания. Вторая камера сгорания, она одновременно служит и, по сути, пламяотсекателем, то есть она не позволяет пламени напрямую, как и дымовым газом, уходить в дымоход. Также она и служит и камерой для дожига дымовых газов. То есть, когда у нас дымовые газы попадают, ударяются о стенку второй камеры сгорания, они закручиваются, уходят вверх,
там создается завихрение, и они попадают в такой специальный канал пространства, то есть еще, скажем так, полноценно вторую камеру сгорания, где концентрируется за счет вот всех этих факторов высокая температура, где происходит догорание, и уже потом со второй камеры, которая там, она не видна, мы не можем в нее вот так вот посмотреть, оттуда они уже уходят в дымоход, остатки того, что осталось. Вот, поэтому система начинает работать очень быстро и эффективно, и за счет того, что это сталь, несмотря на то, что это сталь, я знаю, что у некоторых есть определенное скептическое отношение к стали, но поскольку здесь нержавеющая сталь, она хорошо переносит температурные нагрузки, плюс толщина в 2 мм, это более чем достаточно, то и служит такая система надежно и долго, без каких-либо проблем. Далее давайте поговорим о распределении воздуха, о котором мы говорили. Да, мы уже сказали, что у нас за это все отвечает одна регулировка. Значит, воздух поступает через отверстие диаметром 100 мм, где у нас оно может подключаться к специальному трубопроводу, который будет забирать воздух с улицы, либо может забираться с помещения. Так или иначе, когда воздух попадает в это отверстие, он попадает в первичную камеру распределения. Оттуда у нас воздух идет по нескольким направлениям. Первое направление – это подколосник. То есть там у нас есть специальный засов, который при регулировании начинает открываться и закрываться. В зависимости от степени регулирования, поворота рычага, у нас увеличивается или уменьшается зазор в засове, который увеличивает или уменьшает приток воздуха. Туда распределяется первая часть. Вторая часть распределяется по двум магистралям. Вот эти магистрали проходят сбоку, мы их можем видеть. Это закрытые стальные каналы. Опять же, стальные. Почему? Потому что они быстро и эффективно прогреваются. Они специально ничем не защищены. Почему? Потому что избыточной температуры там не будет, они не испортятся, потому что там всегда проходит поток воздуха, он снимает какие-то избыточные температуры. Во-вторых, нам нужно, чтобы они хорошо и быстро нагревались, потому что по этим магистралям воздух попадает вот в этот паз. И с этого паза мы здесь видим большую площадку, она специально сделана округлой формы, специально так выдвинута на нас, чтобы воздух, когда попадает сюда, он уже попадает сюда горячий, раскаленный, он идет по этой плоскости и попадает в первую очередь на стекло, тем самым создавая воздушную шторку, которая защищает все наше стекло от дыма и копоти, от загрязнения защищает. То есть это у нас система очистки стекла работает таким образом, и потом уже со стекла он попадает в камеру сгорания, где тоже отвечает за процесс горения. И часть воздуха у нас направляется во вторую камеру сгорания, которая является дожигом дымовых газов. Здесь уже не проследим, как конкретно идет магистраль, но часть направляется туда, и там производится дожиг. Ну и сейчас несколько слов об отопительных возможностях этой печи. Мощность у нее заявленная 6 кВт, что позволяет ей отапливать до 60 метров квадратных. Каким образом это происходит? Первое. У нас тепло просто идет за счет инфракрасного излучения. То есть благодаря большой площади стекла у нас идет инфракрасное излучение, греет помещение. Здесь понятно. Второй способ обогрева – это конвекционный. Тоже он работает по умолчанию, как и первый, когда работает печь-камин. То есть весь корпус, сзади вся вот эта стенка – это кожух конвекционный. Снизу у нас в нише имеются отверстия, через которые засасывается холодный воздух, который у нас обычно снизу. Далее он прогоняется в пространстве между кожухом и корпусом, где высокая температура, и подается сверху через ряд конвекционных каналов. Значит, это включается конвекционный, то есть воздушный способ обогрева, который очень быстрый и эффективный. Значит, что касается обогрева, мы с вами поговорили. Последнее, наверное, это размеры, чтобы вы понимали. Высота у нас составляет в данном случае 1,20 м. На диаметр, поскольку у нас здесь круг, 47, ну, грубо давайте возьмем, круглим 48 сантиметров, там 47, почти 48. Пропорции, как вы сами можете видеть, соблюдены очень-очень корректно. То есть она не кажется маленькой, она визуально вполне себе внушительная печь-камин. Очень хорошо пропорционально смотрится большое остекление, которое занимает большую часть пространства от передней стенки лицевой. При этом в диаметре у нас
до метра. О чем это говорит? О том, что ее очень удобно будет устанавливать и монтировать даже в тех случаях, если у нас изначально по проекту не предусматривался какой-либо печь-камин. Почему? Потому что легче найти для нее место, пространство для ее установки или выделить. Что касается размеров стекла, тоже пару слов буквально. То есть у нас 62 на 35 сантиметров. Этого более чем достаточно для того, чтобы передать полноценный визуальный эффект горения. Если сейчас мы это все постараемся обобщить, то есть за цену ниже аналогов, мы получаем модель печь-камина, которая ничем не уступает, а в некоторых моментах даже и превосходит своих конкурентов. То есть по визуальной составляющей здесь, в принципе, сказать чего-то плохого нельзя, нет каких-то нюансов. Сконструировано все более чем грамотно и эстетично. По футировке, это стандартная футировка для печей, каминов европейского уровня. Дожиг дымовых газов я показал, рассказал, он там есть, он работает более чем эффективно. По нагреву тоже никаких вопросов, здесь предусмотрена быстрая эффективная система нагрева помещения. Также практично распределено пространство, так что у вас никакая часть печи камина не используется просто вот, чтобы она была. Максимально вся площадь задействуется. Если это не камера сгорания или стекло, то это, пожалуйста, ниша, которую вы также можете использовать для своих нужд. Очень внушительная длина дров для, как я уже говорил, печей каминов подобного вертикального устройства. Ходовой диаметр и также возможность универсально самому определить, как вам удобнее осуществлять подключение. И при этом приток воздуха извне тоже опционально вы можете использовать. Все это сводится к одной ручке регулирования, удобной, понятной. И все это закрепляется стоимостью в районе $1200. Является ли этот печь-камин отличным вариантом для даже не дачи, а дома за свои деньги, особенно более чем является, потому что если мы ложим на одну чашу весов, как это и нужно делать, стоимость, на другую то, что мы за нее получаем, то местами мы даже получаем больше, чем мы платим. То есть это отличное предложение, отличный вариант в качестве второстепенного источника отопления. Как раз вот та модель, которая займет минимум места, но позволит вам провести вечер в кругу семьи, в одиночестве, кому как больше нравится, наблюдая за прекрасным горением, которое может предоставить этот печь-камин. Если вы хотите приобрести данную модель, вы можете обращаться в наши салоны Минска и Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Также, если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задать их в комментарии. На этом у нас все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч.